Нам нужно проходку сделать в коридор. Нельзя портить обои в коридоре, поэтому из зала, где мы меняем проводку, мы будем делать проходку сейчас. Либо мы сейчас испортим все нафиг, либо мы нормально сделаем. Вот будем сейчас по лучику выставлять бур, чтобы он там, где надо, шел. Вот, чтобы туда. Небольшой наклончик. Оттуда могу посмотри, он правильно стоит, наклон. Оп, оп, оп.